быстро, одним глотком. И тот, кто считался министром и доблестным мужиком, упал на колени медленно, протяжно эдак завыл. Тяжелое горе бремя мгновенно лишилось. Весь мир его ладный и звонкий стремительно гасал. Тело остывшее девчонки и с ядом разбитый бокал. Прежде такой далекий, а теперь неизбежный финал тянул к нему мертвые руки в крови от разбитых зеркал. Он медлил недолго вовсе, петелька целует суп, и ветер в поля уносит веревки натянутые. Пройденный путь на время в пути. Вот так эта формула строится. А кто мне подскажет, как мне найти жизни моей скорость? Пройденный путь в тысячу книг на время без года 30. Кто мне подскажет, как разделить так, чтобы не ошибиться? Пройденный путь ночи и дни. Время ботинок истоптанных сотня. И если скорость эту найти, что с ней делать потом мне? Ведь не разгонят серые будни формулы смелого решения. И выходных промелькнут огни все так же, без изменения. Без изменения годы пройдут, ну разве с известной скоростью. Сколько идей, за сколько минут попал в норматив, успокоился. Вот и придут, блюдя шагомер, люди со средней скоростью. Школа, детсад, семья, универ. Похвалятся чистой совестью. Все одинаковы, как на подбор. Хоть и пытаются казаться разными и давят иногда педали в пол, чтобы другим пустить дым в глаза. Социум скорость мне задает, мол, посмотри, хороша колея, и завтра, быть может, шагнут вперед все, кто неделями в ней стоял. Пройденный путь на время в пути. Вот так эта формула строится. А я не согласен в толпе идти. Не набираю скорость.